Местом раздачи милостыни стало административное здание города. С утра до позднего вечера у жителей есть возможность прийти за продуктовым набором, а именно мешок сахара, крупы, масло и чай. Одной из первых в последний день раздачи пришла Лидия Хугаева. У женщины двое сыновей находятся на передовой практически с самого начала специальной военной операции. Утром поступил мне звонок о том, что раздают СА. Мне очень приятно это было слышать, когда этот звонок поступил. Я вот сейчас пришла. Много нуждающие семьи, которые нуждаются в этой помощи. Огромное спасибо. Да, СА Юрьевич. САХ организован для семей участников специальной военной операции, в которой мужчины достойно стоят на страже границ нашего государства. Манана Гавардашвили проживает в Карабулаке уже давно. Ее сын, как и сотни других российских солдат, изъявил желание отправиться в зону проведения специальной военной операции. Он отправился в 23-м году. В 24-м году в январе он был раненый. После этого лечения чуть-чуть долгое лечение ему пришлось, серьезное это было ранение. Но он обратно вернулся, и до сегодняшнего дня он там служит. И я хотела бы поблагодарить глава республики за то внимание, которое оказывает всех СВОшников, не только нашу семью, а всех СВОшников, за каждое внимание, за каждую помощь. Проводится благотворительная акция по поручению главы Ингушетии Махмуда Али Калиматова, приурочена к 81-й годовщине со дня депортации ингушского народа. Супруг Радимхан Цуровой с 2022 года находился на территории Украины. Там получил ранение и сейчас находится дома. На раздачу милостыни выделили 3 дня. Проведя подсчет семей, чьи мужчины находятся на передовой, закупили около 200 продуктовых наборов. Забрать их приходят, как правило, женщины, матери или жены военнослужащих. Среди них есть и те, которые по каким-либо причинам не могут самостоятельно явиться в администрацию. Им доставляют наборы на дом. Семьи активно подходят, забирают помощь, очень благодарны за то, что их мы не забываем, за то, что оказываем какую-то поддержку, какую-то помощь. Также у нас в администрации, естественно, оказывается и иная помощь, и юридическая, даем консультации. У нас тут создан еще кабинет, социальный координатор находится у нас при администрации, отдельно кабинет, фонд защитников Отечества называется. Также сюда приходят люди, социальные паспорта составляются на каждую семью. Стараемся как-то поддерживать семьи. Власти региона такие семьи держат на особом контроле. Им и дальше будет оказываться вся необходимая помощь. Мадина Цоро, Султан Магушков, Магаз 24.